Так, здравствуйте все. Вот такой вот у костерка я решил записать еще. Ой, пытаюсь здесь примоститься на бревне полуобгорелом. Тряпку я, конечно, не взял, да кто знал, что костерчик получится. Вокруг желтые красивые деревья, но уже сумерки, темно, поэтому остается только костерок. Ой, пожалуй, я вообще слезу отсюда. Песок, конечно, уже холодный, но, так сказать, это будет удобнее. Так, ну я хотел опять же у костерка тему продолжить политическую, которую я вроде начал там говорить на закате, которая была. Да, здесь у меня могут мои штанцы, так сказать, подгореть. Чё, нормально щелкает. В самом деле очень красиво, постзакатная такая, горизонт такой с полосами, какими-то тучки полосами. Ну и там какое-то затемнение, наверное, там все-таки тучки какие-то придут. Ну да ладно, я уже начал говорить о том, что я предполагаю, что, не предполагаю, а думаю, что Россия, российское руководство вот в лице Путина и так сказать, и с ним группа, скажем так, которая у руководства стоит, а там, наверное, группа достаточно большая, всякие советники там, в общем, эксперты, они побеждают, по-моему, Запад, потому что, ну, достаточно посмотреть, что там происходит. Америка подходит к выборам, там какие-то у них терки начинаются. Вот там новость сегодня была о том, что спикер Сената впервые в истории был разжалован, так сказать. И как бы прям круто. То есть там идет какая-то политическая борьба нешуточная в Америке за власть. И между республиканцами и демократами. Ну и вот этот спикер, он пал. А это какая-то там, по-моему, сказали, что третье лицо в государстве вообще. Представьте, какой крутой поворот-то. Ищут там виноватых всяких и так далее. Обычно это. Вот его нашли, его сделали козлом отпущения в итоге. И те, с кем он договаривался, его тоже опрокинули. Та партия. В общем, ну да, там, то есть на фоне вот этого всего, то есть там пока прекратили какие-то проблемы возникли с финансированием Украины, хотя вроде поставки все равно обещают, как бы все так интересно вот разворачивается, честно говоря. Поэтому, то есть вот эти центробежные процессы, понимаете, они как бы могут стать и мощнее, размотаться очень круто в самом-то деле. Ух ты! Ага. Стреляет этими, как их. Да, нога вот лежит рядом с костром. Так, попробую прилечь.